Доброе утро, моя любимая страна. Новый день и новые герои приехали к нам на плановую операцию. А вот какая операция, узнаете немножко позже. Поэтому присаживайтесь и смотрите с удовольствием продолжение нашей сегодняшней истории. Наша история продолжается. Герои приехали, Мэгги уже летит. Вот так вот. Наша история продолжается. Хозяйка поехала домой держать кулачки. А наша Мэгги потихонечку расслабляется. И мы с вами передвигаемся в предоперационную, затем в операционную. Поэтому подержите кулачки за нашу героиню, чтобы все прошло хорошо. Все прошло отлично. Наша история продолжается. Наша героиня уже в состоянии релакса. Через несколько минут уже будет в наркозе. И через несколько минут мы начнем операцию. Поэтому снова подержите кулачки за нашу красавицу, за нашу героиню, чтобы все прошло хорошо. Все прошло отлично. Наша история продолжается. У многих вопрос, почему же собачки хрюкают, почему они задыхаются. Покажу вам ответ. Смотрите, вот такое вот мягкое небо, большое у Мэгги, не дает возможности ей дышать. Оно провисает и перекрывает органы дыхания. Вот смотрите. Вот так. Цель нашей операции – удалить данный нарост. Если можно так сказать. В реальности это не нарост, а провисание ее же анатомического неба. Поэтому держим кулачки и идем вперед. Наша операция продолжается. Следующий этап операции – это увеличение ноздрей. То есть очень тоненькие, сомкнутые вот такие ноздри. Покажу вам до операции и также покажу после. Для отчетности покажем две ноздри. Одна оперированная, другая нет. Вот смотрите разницу. Это сомкнутая, а смотрите, здесь уже как туннель. Этот туннель будет позволять легко и комфортно дышать нашей героине в дальнейшем. Наша операция успешно выполнена. Все прошло хорошо, все прошло отлично. Спасибо. Наша героиня, смотрите, летит. Прошло 6 часов после операции. И вот так вот наши пациенты бегут навстречу владельцам. И мы вам это покажем. Ну, так, а ну посмотрим. Вот она. Смотрите, вот они, неподдельные эмоции. И вот такая вот история сегодня для вас. Дышать теперь будет ровно, бусинка, легко и шелковисто. Вот такая вот красавица и вот такая вот история. Да. Да. Вот такие эмоции. Всем спасибо и хорошего дня. Вот так наши герои убегают домой. Смотрите.